Что городской водоканал может возвращать кредит только за счет повышения тарифов. И это будет увеличение в несколько раз этой суммы. Хотя люди и сейчас уже не могут платить. Вчера вот депутат Ченевский выступал в ДТК они высчитали просто зарплаты людей 9 миллионов для того, чтобы заплатить за отопление. Хотя это тоже, наверное, неправильно, потому что люди... Тоже должны купить кушать, там, заплатить за учебу детей какую-то одежду, поэтому надо у них спрашивать, а вот таким образом, что приходится делать. Потому что у людей реально нет денег, и они с трудом ходят в конце с конца. Поэтому э, вот принимать такие решения, не спрашивая людей, понимаете, я считаю неправильно. То есть городской голова и несколько депутатов хотят взять кредит, 330 миллионов, которые будут отдавать жители города, их дети, внуки, 20 или 30 лет. В следующем выносится решение о переуступке долга водовода Днепрозападный Донбасс, который поставляет воду Терновки, Синельникова, Шатравинскую Полограду на Павлоградский водоканал. То есть водовод должен ДТЭКу, так вот предлагается принимать решение, что Павлоградский водоканал теперь должен был ДТЭКу вместо водовода Днепрозападный Донбасс. Это 62 миллиона. То есть берутся гарантии, даются гарантии гасить в год по 10 миллионов. То есть представьте, 20 миллионов это кредит, 10 миллионов еще гасить ДТК, какая-то огромная сумма. Это практически весь бюджет развития, то есть город даже не сможет помочь водоканалу, потому что и не сможет решать ни один вопрос, не ремонтировать ни кровли, ни дороги, ни, э, ремонти, ни школы, ни больницы. Ни, ни один вопрос решать, потому что практически за год собираются освоить... Э, сумму за землю, которую потом будут все жители города 20 или 30 лет возвращать полностью, весь бюджет города. То есть в городе я не знаю, как можно будет жить. При этом надо говорить о пополнении бюджета, а нам предлагают решение о продаже земли не с аукциона, как раньше мы делали. То есть оценка земли за универмагом между улицами Горького и Шевченко составляет 6 миллионов гривен, мы должны были выставить на продажу. Предлагается продать право аукциона, право аренды на аукционе этой земли за сумму 460 тысяч гривен. То есть, ну, большая разница. Я думаю, кто-то спасибо скажет за подарок 5,5 миллионов. Поэтому вот эти решения, я считаю, неправильными И я считаю, что жители города должны знать об этом и должны сами принимать решения о тех вопросах, которые волнуют, ну, от которых зависит их судьба, на референдуме. То есть надо вынести и спросить у людей, хотят они взять эти 300 миллионов гривен и потом их отдавать 20 лет. Или можно обойтись без этого, привлекая деньги из госбюджета, областного, так мы всегда и делали. вы видите, эти программы, которые мы утвердили, проекты не работают. И улица Полтавская ремонтируется, и 20 миллионов выделили на 22-й садик, вчера сказали об этом и на второй садик 12. То есть всего можно добиваться, и мы так и делали. И очистные сооружения получали 20 миллионов, и коллектора меняли и на Ленинградское, и на Войного тоже получали десятки миллионов. Тем более, когда я спрашиваю, а что менять? Ну вот трубы меняют под землю. Какие? Там половина чугунных, которые могут лежать и 50 лет, и 60, и 100 лет. Они не гниют, не ржавеют. Зачем их менять? Перерывать весь город, весь асфальт, опять все заново. Ложить, то есть вопросы еще и по вообще необходимости этой работы.